Итак, насосная станция гудит, но не идет вода. Сейчас потратьте 2 минуты своего времени, я вам четко на 90% скажу причину. Значит, я не буду говорить там поломки, которые вообще могут быть. Расскажу две основных причины, из-за которых такое происходит. Значит, первое, для того, чтобы, вы должны понимать, для того, чтобы работала насосная станция, должно быть полностью заполнено водой. Не только вот здесь вот сама насосная часть, в которой идет работа, называется насосная камера, но и должна быть полностью заполнена всасывающая магистраль. Всасывающая магистраль обычно от насоса отделяется еще и таким вот прибором, который называется клапан. То есть если клапан вышел из строя, то даже если вот вы так посмотрели тут, открутили, может быть, воду видите, а в самой магистрали вода полностью ушла. То есть отсутствие воды в насосной камере либо в магистрали может говорить о том, что насос будет просто гудеть, но воду выдавать не будет. Кроме того, тут нужно еще обращать внимание, что при таких поломках насос может немного проработать на холостом ходу. Если же он поработает чуть на холостом ходу, могут легко выйти из строя сами, особенно если, допустим, у вас стоит такая вот, называется она, трубка Вентури, небольшие деформации сразу приводят к тому, что сам насос уже работать корректно не будет и не будет выдавать воду. Поэтому причина – это неработающий клапан. Если вы посмотрели, то есть первое, на что обращают внимание, и 90% поломок – это неработающий клапан. То есть клапан вышел из строя, не держит, вода уходит, и все. Не надо лезть ни в насосную станцию, не надо лезть в автоматику, просто неработающий клапан. Кроме того, часто бывает это отсутствие герметичности в системе, которая у вас есть, где-то начался подсос воздуха. Но обычно отсутствие герметичности это течет, стыки текут, и вы это обычно люди видят. Поэтому работа на холостом ходу и неработающий клапан это 90% того, что насосная станция работает и нету воды. Кроме того, бывает еще такое, знаете, уходит вода. То есть максимальный подъем всасывающей станции, согласно физике, 8 метров. И бывает иногда в скважинах, если стоят, вода опускается, и уровень становится ниже, чем 8 метров. Иногда такое бывает, то есть вода ушла и ничего не поможет. И работающий насос, и работающее все, а не качает. Уровень воды проверить очень просто. Если это у вас скважина, опустили шнурочек и померили расстояние до воды. Чтобы извините, что так немножко притормаживаю, потому что любые другие там функции, типа там сгорел конденсатор, либо там затирает крыльчатка на двигателе, такое тоже возможно, но в такие поломки я уже лезть вам не советую. Поэтому первым делом гудит насосная станция и не качает, проверяйте уровень воды. Почему она уходит? А это либо отсутствие герметичности, либо неработающий клапан. Кстати, у нас вот много споров идет, сколько ставить обратных клапанов, 1 или 2. Нужно четко понимать, что 2 клапана немного нагружают сам насос и саму систему. Но зато вы на 1000% уверены, что вода в системе уходить не будет.
Как бы вот у нас наши монтажники, они ставят два обратных клапана. Да, это больше нагрузка на систему, может какие-то снижаются показатели, но они дублирующие, один на всасывание, другой непосредственно перед насосной станцией. Поэтому это наши рекомендации, а следовать или нет, это ваше дело. В общем, небольшой такой ответ на вопрос. Ну, если как бы нужна станция и хотите купить нормальную педроловскую на гарантии, то, конечно, за педроловскими станциями, собранными полностью в Италии, советую обращаться именно в нашу компанию Электромотор. В общем, такое коротенькое видео. Всем пока.